Помогите, пожалуйста. Я знаю, что вы мне можете помочь. Я уже обращался и на Астру, и на другие ресурсы там не отвечают. На, х... на нуле уже тут девятый день. Пацанов меняют. Меня не, не могут поменять. Меня оставили здесь до 200 просто, пока они за двух меня не отпустят. Помогите, пожалуйста. Я подписал контракт. Нас построили. Подошел человек, вывел меня. Меня увезли в Украину, в штаб. Там завели в кабинет, где сидел генерал Моргачев. Это супер начался у мной разговор. Давай мы будем заниматься с тобой сексом. За то, чтобы у тебя была сладкая жизнь. Я этому пи*** сказал. Сказал то, что я не такой. Это твой выбор. Выпусти меня из кабинета. Когда я вышел, меня сильно пи*** до сих пор соболит. Військовий РФ подписал контракт. Мріючи разбогатеть на войне в Украине. Ну все пішло не за планом. Спочатку генерал запропонував йому солодке життя. Ну він хотів не солодке життя, а багате життя. І тоді його помічники йому пояснили, що все в Росії робиться через попу. і показали, як це. А потім ще й відправили на нуль, де контрактник зрозумів, що його поміняють тільки тоді, коли він буде двохсотий. І зрозумів, що мрії про багате життя пішли на дно.